Весь мир буквально брал вот так вот палец, ставил ее к виску и крутил, и смотрел в сторону США, и спрашивал: вы чё там, вообще с ума сошли? То, что заявил министр финансов Скотт Бессент, это, я не знаю, в ворота никакие не лезет. Это не в ворота не лезет, это не лезет в самые большие ворота в мире, которые только есть. Трамп дал добро, сейчас внимание, на то, чтобы разрешить продавать подсанкционную нефть Ирана. Это та страна, с которой они воюют. Если вы так, забыли вдруг, это та страна, которую они бомбят. Они сначала разрешали продавать нефть России, которая все говорят, что давайте это все дело запретим, давайте Путина принуждать к миру. А тут они такие: что бы нам еще такого придумать? А давайте мы будем еще и продавать нефть Ирана. Но тут, друзья мои, есть очень важный и занимательный момент. Я вот все думаю, заявление, оно-то заявление, но там был у Скотта Бессента очень важный намек. Он, так знаете, как бы немножко обмолвился. Он не сказал этого прямо, но был такой намек, что вроде как эти деньги от продажи нефти Ирана могут пойти в карманы Соединенных Штатов. Может быть, не сам бюджет, а людей, которые могут, скажем так, стать на эту дорожку, которая поможет продать нефть Ирана и помочь не развиваться кризису нефтяному во всем мире. Друзья мои, вот сегодня главная тема нашего подкаста: сошел ли Трамп с ума или это какой-то гениальный ход? Будем это разбирать. Напомню, что меня зовут Алексей Душка, я журналист. Поехали. Друзья мои, а у меня наконец-то для вас новость хорошая. Как я и обещал, наконец-то YouTube нам разрешил делать стримы. И первый стрим уже состоялся. Возможно, вы его пропустили, возможно, вы на нем присутствовали. Это было сегодня в 6 часов вечера по Киеву. Но это не единственный стрим, как вы понимаете. Приходите, я буду очень рад вас видеть. Задавайте свои вопросы, пишите свои вопросы, например, под этим видео, под другими видео. Я все отсматриваю, очень много читаю ваших комментариев. Кстати, со многим даже согласен. Но общаться вот так напрямую мне гораздо легче, потому что пока я все напишу, проходит очень много времени. Поэтому присоединяйтесь к стримам. Пока, я думаю, мы их оставляем все по пятницам. Ну и посмотрите стрим, если вам интересно. Ссылочку тоже мы оставим в описании. А теперь давайте вернемся к тому, что же происходит вообще в голове у Трампа. Я вчера прочитал две статьи. Одну статью в Atlantic, это очень влиятельное политическое издание в Соединенных Штатах, другое в The Economist. Это также влиятельное политическое и экономическое издание, но в Британии. Но мы это с вами здесь уже давно поняли, приблизительно года 2 назад, когда первые выходки Трампа были, что нет, я сейчас не о том, что Трамп сумасшедший. Поверьте мне, Трамп все соображает, что он творит. Более того, у меня такое ощущение, что он понимает, что это его последний срок, что ему уже 70 чуть-чуть и плюс, да, что у него очень хорошие адвокаты, и что все, что бы он ни натворил, вот что бы он ни натворил в мире, его за это не посадят, не будет никакой ответственности. Опять же, возраст, хорошие адвокаты, которые смогут тянуть это дело 10-15 лет в суде. И вот он пытается, знаете, доказать всему миру, что он самый лучший, что он лучезарный. Не просто так Трамп удивляется вот этому вот вниманию, которое получают диктаторы, такие как Путин, такие как Ким Чен Ын, такие как Си Цзиньпинь. Он же говорит, что это его чуть ли не лучшие друзья, и ему нравится вот так, как они себя ведут. Поэтому нас в ближайшие... наверное, до выборов в Конгрессе США, вот этих промежуточных, ждет какой-то невероятный сюрприз от Трампа. Давайте разбирать на конкретных примерах, что пишут, например, в The Economist. Так вот, в The Economist говорят, что у Трампа грандиозные проблемы с тем, что он не понимает, куда он движет свою страну. И тут я готов с Economist поспорить. Точнее, соглашусь сначала с Economist, потому что Трамп не понимает, куда он движет страну, но он понимает, куда он движется. Издание говорит, что у них есть источники в Белом доме, которые подтверждают, что многие, когда сидят и слушают Трампа на заседаниях, там, секретных, не секретных, на любых, Трамп себе позволяет такое, что люди, знаете, так смотрят друг на друга, министры, экономисты, все эти там советники смотрят друг на друга и говорят: мы не понимаем, они пожимают плечами, зачем так делать, это же потом все скажется на отношениях. Потому что, смотрите, за последний год, наверное, он дважды угрожал реально развалить НАТО. Не просто слова, а были реальные действия. Это конфликт с островом Гренландией,
Это первое. И второе, вот сейчас, когда вот он заявляет, что НАТО понесет серьезные проблемы, если союзники не согласятся помочь разблокировать Ормузский пролив. И, кстати, есть уже вроде как информация, что каким-то образом Британия уже проводит секретные совещания, военной Британии, секретные совещания с американскими военными, и вроде как могут подтянуть туда Германию, Францию, для того, чтобы вместе, Нидерланды даже, и Японию, если я не ошибаюсь. И они хотят вот каким-то образом помочь, но не прямыми ударами, да, а там конвои, разминирование, ну то есть какая-то помощь, которая не то, что ожидал Трамп, они не будут бомбить Иран, но какая-то помощь, которая Трампу очень нужна, и он не может без нее. Он думал, что мы США, мы сейчас придем, бац! И может быть так и было, если бы в Америке в самой оправдывали эту войну, если бы они говорили, да, Иран на нас напал, теперь давайте по нему нанесем просто сокрушительный удар, уничтожим этих негодяев. Но так же не произошло. Негодяй-то на самом деле Трамп. И вот The Economist пишет, что многие в Белом доме не понимают, что Трамп пытается навязать миру свою реальность. Даже люди, которые сидят, его советники рядом с ним, они не понимают этой реальности, которую видит Трамп. Но еще раз говорю, друзья мои журналисты из Economist, обратите внимание на то, что мы вам сейчас подсказываем. У Трампа своя реальность для себя, а не для Соединенных Штатов. Вот вам пример. Во Вьетнаме, начал вот эти вот качели, когда добавлял пошлины специальные торговые, да, а в это время его сын, по имеющейся информации у журналистов издания The Economist, строил там гольф-клуб на $1,5 миллиарда. То есть, я думаю, что все было дело в том, сейчас вот я вот пытаюсь проанализировать эту ситуацию, что кто-то что-то не разрешал делать Трампу-младшему, вкладывать деньги в это вот все строительство, или хотел, может, каких-то откатов, и тут на тебе от Соединенных Штатов прилетает дополнительные пошлины, дополнительные торговые пошлины для целой страны. То есть решает свою личную проблему с помощью ресурсов, которые есть у страны. Вот, если подсуммировать, этот блок приблизительно происходит вот так. Даже Путин себе такого не позволял. Да Си Цзиньпин себе такого не позволял с их мощью. Какие-то внутренние проблемы, конечно, диктаторы решают в стране для того, чтобы там увеличить там свои рейтинги, какие-то свои финансовые возможности, там, 5-е, 10-е. Но Трамп посчитал, что теперь его страна – это весь мир. Вот я хочу так и пожалуйста. Следующий момент. Трамп обидел всех, без исключения своих союзников. Вот всех. Британию называл трусом, какими-то там плохими словами даже премьер-министра Британии. Францию. Макрон это вообще не президент, он уже отработанный материал, потому что Макрона вот переизберут в следующем году. Да смотри, чтобы тебе в ноябре не стукнул импичмент, вот что Трамп должен переживать. тоже делая про Германию. Они приехали, сели, значит, Мерц и Трамп, и он так его бил в плечо, Мерца, и говорил, мы же можем вам запретить продавать нам свои автомобили, да? Так как бы шутя. Вот, последний вариант. С Японией. У Трампа спросили журналисты, а вы знали, что в случае войны в Иране, это спрашивают японские журналисты, они могут перекрыть Ормузский пролив. Знали, докладывала ли вам об этом разведка? Я думаю, что, конечно, докладывала, но что отвечает Трамп? Вы знаете, они настолько непредсказуемые, как и японцы, когда напали на Перл-Харбор. Сидит рядом глава Японии, премьер-министр Японии. И у нее были вот тот момент, поймите меня правильно, я за любые расы, но у нее так открылись глаза, как у японцев глаза открываться не могут. Но они так вот такое было просто удивление у человека. Она сидит и такая раз на него, и вроде как улыбнуться, и не получается. Не получается у людей понимать Трампа, а его понимать не нужно. Вот мне сейчас Трамп напоминает даже не Путина или Си Цзиньпиня, даже не Ким Чен Ына. Он мне напоминает лидера Туркменистана, который там себе золотые статуи ставит, коня за кучу миллионов покупает, а людям рассказывает, что нужно экономить, а я смотрите, я лучезарный, я все умею. Или нашего любимого, соседа, любимого в кавычках, конечно же, товарища вечного президента Беларуси, который и ученый, кто там, и спортсмен, он и футболист, и хоккеист, и экономист. Вот такое мысление сейчас у Трампа. И европейцам нужно это понять. Если они этого не понимают, тогда они проиграют.
И вот знаете, что мне во всем этом деле совершенно и категорически не нравится? Что на самом деле вот эта вот вся история с Трампом, она должна была бы объединить Европу против Соединенных Штатов, противодействие. Не говорю, что нужно воевать или там вводить другие санкции. Нет, нужно просто Европе консолидироваться, собраться и отвечать Соединенным Штатам, отвечать Трампу, Соединенные Штаты тут ни при чем, отвечать Трампу и его администрации так, как они этого заслуживают. Очень холодно и расчетливо. А не, знаете, как-то там крутиться, что-то делать. Вот там Италия то, Бельгия это. Вроде как бы Франция против, Германия против, но Великобритания не может, потому что мы давние союзники. Единственное заявление европейцев, которое мне понравилось, так это что сказала Испания. Испания сказала, что им решать, как они будут с кем торговать и что делать. Это там, когда они отказались предоставить свои базы, кажется, да, для ударов по Ирану. И все. Ну, у Испании, возможно, не такой товарооборот серьезный с США, как у Германии. Но иногда на товарооборот нужно закрыть глаза для того, чтобы потом не стало очень плохо. И мне кажется, что главной жертвой Трампа в ближайшие вот месяцы, лето и до выборов в Конгресс может стать именно Европа. Через Украину он может повлиять на европейцев, на самих европейцев надавить. И вот все, что даже вот Венц, он летит вроде как в Венгрию для того, чтобы поддержать на выборах Орбана, который вставляет все возможные палки в колеса Евросоюзу. И все мы понимаем, что только по направлению от Кремля. Это все задачи Кремля он исполняет. Вот такая вот, друзья мои, была сегодня главная тема. Я думаю, что Европе светят очень непростые ближайшие месяцы. Согласны вы со мной или не согласны? Прокомментируйте это видео, поставьте ему лайк, если оно вам понравилось. И я приглашаю вас также на наши стримы, которые, я обязательно вам скажу, когда будет следующий. А за ними вы на самом деле можете следить и на моем YouTube-канале, который называется «Мир вранья». Меня зовут Алексей Душка, я журналист. Надеюсь, увидимся.